из-под покрова тьмы ночной, из черной ямы страшных мук, благодарю я всех богов за мой непокоренный дух. Я попал в тиски беды, не дрогнул и не застонал, и под ударами судьбы я ранен был, но не упал. Тропа лежит средь зла и слез, дальнейший путь не ясен, пусть. Но все же трудностей и бед я, как и прежде, не боюсь. Не важно, что врата узки, меня опасность не страшит. Я властелин своей судьбы. Я капитан своей души.